Гривом, и Зауджином, и А Гул'даном. могу быть русским? Отменить. Cancel. Not Russian, его. Так, Руслан, ты хочешь быть варианом, да? Да, это долбоёб. Блин, вот я думаю, кем тебя поддержать варианом. Либо... Я вообще просто могу пойти, мне похуй. Не, понимаю. Нет, а я убийца. Ну, ты можешь быть брузером, я могу быть убийцей. Зуджек. Блин, Самура еще есть. Тоже хочу... И Килтуза. Блять, все хочу... Ебать, нихуя не меняется, нормально? Не, как бы Гул'дан я знаю наизусть, этого собаку знаю наизусть. Ну, Зуджин. Гул'дан какой-то неадекватный против нас играл какой-то. Вообще, так задрал. Ну, там Ну, прям Блин, стиловало Зауджин, было. я никогда не забуду вот эту вот пила Егора великая. Топор. Да я, в принципе, не играю на этом бессмертие, я считаю, мне не нравится оно. Да она тупой реально. Она Ну, может и эффективно, не знаю. Ну, в редких Поверните случаях. меня спиной. Меня спиной поверните, у меня там герб России нормально? Ну да, двуглавый. Ну ты так ты сам похож на русского, у тебя на шлеме еще. Я на члене. Самура. Поиграет за Самуру, не поиграть? Так Варя это Драгонайт, что ли? Ё-моё. Драгонихт. Драгонихт. И Драгонахт. Драгонаш. Убери оружие, ты чё? Я с палкой. Сейчас я ёбну, блядь. Сейчас попробую, наверное, поиграю. Национализм в Казахстане? Нормально, говорю? Нация в Казахстане? Нормально что происходит? А чё не так? Я вам сука игру сломаю, блядь. Ладно. О, моя любимая. Самура. И Блядь, Самура. пиздец. Это, кстати, худшая карта сейчас. Руслан, Автовины. комментируй, да, как играть вообще. Ой, это карта. Сосать? Ну смотри. Про М1 файт они везут одну тележку. Одна тележка нас носит одну целую вот эту башню укрепления. Они на 2 уровня уже старше, и мы сосем всю оставшуюся игру. Все. Блин, слушай, нормально. А Меня ловко ты это. Очень скрипучими стали мои наушники. Деревня. Не, наушники, не деревья. Алексей, у тебя такие же наушники, они у тебя, ну, скрипят, не? Блин, Вот, Егор, ты мог сегодня прийти, подменить спокойно наушники, когда Лехи в комнате не было. да, я бы не заметил. Не, ну если именно подменить, не просто забрать. Забрал такое. А где наушники? А все таки я не знаю. Ничего себе, все. Так ты ставку проиграл. Каждый из нас сегодня Коля ебал. Кто став? Кто такой Коля? Бля, вообще? как хорошо, что мы сегодня поебались, я гандончик не потратил. Мы же мужики, мы не забеременеем. Да, нам похуй. Мой хуй в говне, как говорится. Блять. Он сейчас сразу сливнул с чата в пизду вас, нахуй. Все, вот я нажал подключиться наоборот. Я не знаю, что нажимается. Все готовы. Я никогда не перестану сражаться со злом. Я никогда не давайте, пацаны, перестану нашу русскую сражаться со народную. злом. Нашу русскую народную. На- Мой хуй в говне, мой хуй в говне, мой хуй в говне. Ой, еще раз. Мой хуй в говне, мой хуй в говне, хуй в говне, мой хуй в говне. Да ты и придурок, Стасян. А ловко ты это. Да. У меня еще 3 ульты на 4 уровне, мне похуй, я ливаю уже после 4 уровня. Куда? Так, нет, вы хотите, что я прото пошел? Да пошли вы нахуй, ёпта. Не так. Вот, возьми. У меня, видишь, у меня след. Вот. О. Ой, ебать, дорогу. I'm Russian. Hello. Нормально, красиво. А ловко ты это. Да? Я же пуш. Я сначала даже не понял. Привет, Диабло. Долбаем. Окружили демоны. Нахуй танк вверх. Меня окружили демон, ребят. Извините. А ты, кстати, Диабло, есть еще О, противник. Макс, Он говорит, нет! Все нормально. Диабло, то есть худший враг. Давайте этого, вот этого. Ебать нашу урона. В шоке. Ты же Диабло. И странствия. Они не играет, Серег, нет? Блять! Кто? А, Хилки. Нет, что, они пока вы Самурай Рон. слабенькие. Самура Рун. Да, Грета Хилл убежал. далеко. Я урунился. За нами преследует Лусио!
У тебя бупнет сейчас, смотри. Через всю карту, ребята, экспа. Умирает трал. Рождение зла. Ну зачем нах на карту смотреть? Да Толк. похуй. Не, честно говоря, ну, как убийцы, просто непривычно за убийцы играть, они такие тонкие, но они офигеть сколько урона наносят. Да не. Как маги не воли. Ну, типа того. Ну, маги в лоле, да, это один прокаст, а еще танки улетают. Блин, 3-й уровень, плохо, плохо, плохо. Ой, заставим мужика. Давай, Максим, Да у меня пока два хита прокаста, мне 4-й нужен. А чем совсем по левелу как? Как так? Всегда уважала А почему? докторов. Уже объяснение непонятное какое-то. Прекрасное исцеление. Ой, Максим, аккуратно. А, вообще не хера что я с ним наёбывай. разговариваю? Я спать. Арена рубли. Дедуля идет спать, пора на пень. Там хилка. Ну, Максим ее нормально. Отлично, медик. отлично, медик. Фак, на Лёг, левел. собрался на пенсию. И ты до смерти на левел так отстаем? Мгм. Ну, можем восстановить вот это забрать. Не, подожди. А, кстати, ебать, да, 600 экспы, 3500. Да, Раньше экспы очень поминировал много. совсем. Если что, вот, Егор, вот что ты понимал, это за кэмп дается экспы, как за 3 уничтоженные башни. Ебать. Ракинг. 11 секунд. Я 4-й уровень. Кстати, вас ебалось. Блять, Максим, чем ты все идешь? Ну пиздец. Мои раны закрылись благодаря тебе. Я убиваю Люсю. А тут 2 ДСПшника. Убили. Блять, Айрон. Не получилось рунить. Арун. Алло, Трал, поможешь? Поможешь? Алло, нормально всё? А Трал не дерется, нормально? Ну, как он сам вообще не дерется. Он просто бегает вокруг. Ну да. Ну, у него логика, типа, я ворвусь, Вот я он, умру. ты понимаешь, он Еб- сейчас себе 30 секунд так бегал, вот сюда вот здесь. Туда, сюда, Еблоид туда. фак. Всегда уважала докторов. Прекрасное исцеление. Блин, ну мы, наверное, тут не потянем. Сейчас приду. Там Трал долбоеб, если что у нас. Блин, я Это придумал раз уже, точно. Блин, ебло, точно, мальчики, раз. Просто совсем. И фак. Надо ДЦПшников бить, ДЛЦшников. Вот этого дебила. Можно его добить, ебать? Книги опасны. Хилер также еще на первого ебашь. Всех первых надо бить, это что из них. О! Люсика. Ладно, похуй на Люсику. Я, может, кого-то ебнем, не? Ну так. О, Люсю подставился. Все, минус Люсю. Предатор. Ханс приходит, сразу въебал ему. Чё, Нормально. Назад отводим, все, назад. Быстренько. Да, подставиться не успел, захилил уже. Поехали, поехали, поехали. Мои раны Хуйло ебаное. закрылись благодаря тебе. Да мне похуй, что там думаешь про меня. О! Добьет. Понятно, пока. Этого-то У него пассивка мне есть, и не забываем. Ну, Топит вот здесь когда. Сахародримов. Захарадримов. Это вот эти с востока, которые. Из запада. Западные мандавошки. О, мандавошка, ты зря, блядь. Ты как обосрался, нормально? Он ёбнул. Блин, уже отступил? Мало нет, ничего. Нет! Да, спэм. Блядь, будет что-то? Это чё? Нормально? Нормально, Сразу. говорю? Это Вон. кто? А, сука, почти довели. А так всегда. Не, так никогда вообще не бывает. аккуратно, аккуратно. Это. Не умрите. Отступите лучше, отступите, подождите. Типа они могут еще проехать, позвольте. У них очень дохера хп, конечно. Мгм. У них так небольшое левел преимущество. Даже на столом на 10 будет, да? Бля, хуёво. А вот твоя хилка так долго валяется? Нормально. Оно всегда валяется. Всегда больше Ты скажу. Прекрасное Да. исцеление. У меня есть лимит просто на хилке. Типа у меня 5 максимум. Я Так, опять- Опа, Включился. подошли, так. Из-под угла. Нихуя. Оп, торможу. Здрасте. Я просто побегаю. Я просто у вас мемчики полежу. О, ебло. Полигонус уже обоссан еще.
О, нормально. Надо поймать его. Сейчас поймаю. Да еще Ханза, либо Люси. Эргнов съебал в рот. У меня что-то хотят. Ханза следующий. Вейнор. Оформляем. Оформляем его. Ну да, хилк себе просто закинул. А, похуй на Вейнор. Блин, я иллюзии хили, нахрен это вообще? Блин, Блять, я так доджил. иллюзии хили, толкайте, почему есть толкайте. такая возможность вообще? Толкайте. Похуй, толкайте. А, серьезно ведь уже. Да, здорово. Толкайте, похуй. Сейчас уже 10 будет. Нормально схватки происходят. Мне нравится. Очень нравится. Ну Ой, хотя бы ой. они такие более-менее сбалансированы, то ок. Это Так, я бывает- отсутствую в Вот части. вы тоже Сами играли отваливают. вчера на этих на море, вот такой посос у нас. Егор, Да. не психуй, ты без ульты. Егор, 10 получи, пожалуйста. 10 получи, пожалуйста. Прав, ты прав, ты прав. Опа! Егор, сейчас сосешь уже Рагнароса, я тебе говорю. На Рагнаросом такое. Каркасон, да. Эй, Ло, хуесос. Лови его. Твой рот ебал, кстати. Эй, хуйло. Кюк возьми. Я одного чутка подфриз, или это у всех? 10, Тебя. 10 надо апнуть. Всё, Доводи, доводи. Пошел нахуй, козел! Давай, 10 нужно. Сейчас, блядь. Все, Рам. Блять! Хуйло. Блять, я за хилкой срочно. Ульта есть. Я побегаю тут, подерусь. Секунду, прям чуть-чуть. Руслан. Ага. Готовы к ульте? Да. А что будет? Хуёвая ульта. Я сдолжил все. Блин, Рагнар нет. 0,7. Бля. А что вот это делает, дебил? Что он делает? Катя реально. Резня. Нуб. А ульта, кстати, вот этот танец вихрь мало носит. ВТФ Америка. Американо? Is it? Не, ну он пушит хорошо, но, блядь. Пушит хорошо, только Ну. стенку снес на 8 минуте. Мы бы тут толкали, если бы он хотя бы с нами там станов пару кинул. Так, тихо. Опа, стоп. Стоим. Делал такой, что за хуйня, не понял. Что за хуйня? Что стоим-то, блядь? О, Ханза. Накрутил нормально. Так, Диабло пошел нахуй. Бусио бью. Возьму себя, Прикольно. либо Ренора, без разницы. Возьми, что-то хотят. Нет, да разница. Я еще могу любых, не похуй. Ой, метеорит ебнул. По голове бахнул. Сука, это я у Метеораса. Он опять на боте. Он ебанутый. Не, он опять на боте. Мангеры? Мне кажется, часто, на самом деле, мы не очень мне нравится, как мы играем, но это заслуживает репорта, он вообще дисплеит. Хейла Германия Шмадер. Ну, на немецкий скажи, что у него мать сдохла от спида. Ну, блядь, нужно объяснить человеку. Забыл. Dot from Speedot. Ну, смотри, это второй обстрел уже проебанный сейчас. Второй, это первый. Ну, брат, Первый первый. мы Ну, смотри, толкали. вот, Так, вот теперь этого самурая хватит. убьем? Этого хватит, чтобы вот это снести. То есть, смотри, этого хватит, чтобы вот это снести хуйню. Это ребята. Супер самурая. Ой, это пизда. А, сука, меньше, блядь, нахуй убьют. О, сука, съел ульту. Ой, хил. Опа. Я даже пока мать похуй. Бля. Ну, рубай басы. Ну, хуй, я тут один, блядь. Ну, это правда. Ну, Тут право, нормальный герой. блин, киберг. Дико фризит что-то. Спасибо, мне уже лучше. Я снова здоров. Благодаря тебе. Начинаю вступление. И у Рагнар задыхает сейчас. Это вот рала, блядь, долбоеба. Да. I'm here. Долбоеб. Ты долбоеб, что ли? Я Ханза. Если допиздишь, ты долбоеб. Бать затанцевал. А я убил, а мне пизда. Я знаю.
погуляй немножко. Я снова Бафайся, не? О, Большая хилка. О, вот еще лежит. Тут кемп. Он немного даст, конечно, но хоть может, что-то. трава поддерживает там моральный левел, и мы этого не понимаем. Это нормально? А нахуй, спасатель уже один. Сейчас совсем ебать наводим-то. Не так кажется. Не. Бля, я блюсь пизнул. Или вот эту долаеву. Доебал Люсю. Ой, бля, Люся, это сильно. О. Бля, хилки бомба вообще что-то. Интегрирую хороший декор. И главное, подожди, пока не апнется. Ожидается повторное размещение груза. Где? Теперь лежит. На Они еще шторм. мало того, что хп дают, они еще ман немножко регейнят. А, так вот что у меня с маной проблем нет. Ну, типа, ты думаешь, ну, мало, на самом деле, это решает. Да не, нормально. Вон они. Прогнал сразу заебал. Ой. Моя печатаю. Ничего нового. Я. Спасибо. Блядь, ну блядь. Ебать. Сука. Не, ман, нет. Да, самурай ебаный там. Я самурай? Не понял. Бля, машинка стоит, Трал бы захватил ее уже. Он же не участвует с нами в боях? И хорошо, что стоит она до того момента. Она движется к нам? А, Да, нам пизда скоро. Плохо. У нас некуда драться еще. сторон. Благодаря тебе. Здрасте. I'm Russian. Бля. Типа вроде ок, но вот размен начинается, все пиздец. хилка разброс по всей карте, это, конечно, великолепно. Спят. Спят пацаны, мужики. Топ-топ. Держу, держу. Сейчас 12 секунд. Подожди еще часочек. Бля, у них просто есть Диабло, все. Все. У них больше им ничего не нужно. О, Блять, лечу на точку суицидиться. Их трое. Блять. я держался до конца. Ну, это правда. Ну, неплохо. Че, какой параметр вообще взял? Нормально улетел? А чё, нормально улетел? Это кем? Сейчас бота. А, ладно. Нет, это же этот. Разве? Это у Рейнера есть уже вроде эти. А я думал, ты отсюда. Брат, наверное, захватывает. Так, ну вроде совсем вроде нет. О, Все. блять, Люсяндр ебаный. Ихтяндр. Иди нахуй. Не, Трал кого-то за загару играет. Типа. Что делал? Да, что-то есть он такое. Дамага Причем с собакой этой такой, ну, блядь, драка странная очень. Блин, левел проела. Так. Ну, Люсио, короче, рабочий, да, тем? Блять, как он вовремя это делает, я охуеваю. Просто жмет когда можно и все. Диабл сдох зачем-то. О! Диабло сдох, это очень важно. Самурай. Все нормально. Помогите! Так, что там, мобилка? Нихуя нет. Кемп есть один, самурай. Ну, опять Диабло жив. Ух ты! Да, это сука какая. На номер. Нашел хилку такой довольный. Ханза такой самоуверенный. Такой, ща, убей новую. Долбоёб. Он не знает, что это Макс, тот самый.
82 левел. Чего? На нове? Да, Да. да. Ебать. Ну, это реально тот самый. было. типа. Сигнатурочка подъехала. Понял, реверс качнул. Два 20 апнуть. Надо их 20 апнуть нам, и все, ебать их в жопу. 5. Ну, нам нигде опыт брать себе. Сейчас что сейчас делать? Сейчас только драться. Топ-линия свободна. Вообще должны мы их вот сейчас убить разочек. Вот как вот я сейчас. Забайчу. Так. Забайтил? И мы их должны убить просто к следующему. О, он машине. садится. А, блядь. Понял. Играй. Блядь, помогите. Не так предсказуемо было. Just for fuck. Вообще ебасы. То они так слабо доминировали вот. Бля, А, ебать. трал- И сразу трал камбэкнули. такой. Сука, реально. 40 секунд не будет нас обоих, это бессмысленно, по-моему. Это гениально. Это фантастика. Бля, юрлок надо дать пизда раньше. Полна. Бля, вот ебанько, а. Бля, нам сел самурая резкого. Да, ебал рот Диабло. Чисто из-за него проблем. О, начинается. Было, блядь. О, Ну, потянем типа. ну вообще на топ. За письку. У меня одна Да, у меня нет секунда. нихуя. Я бегу. Нихуя нет. Хотя что я Блядь. сделал против таких жирных уебков? Да ничего не сделал, ебать. Они 20-е, сука. Вот так вот. Пи-пи-пи-пу. Не, они прям фуловые все. Ёбанулись. пойдём. Так, а чё меня? Ты же вроде- Ну так по приколу. Не, ну, он вроде в Леху улетал, а меня что-то схватил. Так, деморализующий ключ. Сука. Нормально. Сам на хилке, иди. На хилке. Далеко, у меня далеко. А, куда пропал эта хилка? Вот эта хилка пропала здесь была. Он ее слопал и умер. А, ну у меня же лимит. Блять. Закрылись Ну как это объяснить? Ну а чё? Палка его. Да, Они просто жиром нас передавили, типа, у нас урона-то, по сути, столько Да же. ебать, опять рандомный пик зарешал. У них везде был жир. А у нас нет вот именно танка. Диабло танк. Вот они брузеры. Мы. Это хуйло еще вот это ебаное, блять. Не трал, пиздец. мои раны закрылись благодаря тебе. Чё, где-то его на краешке зацепил прям. Найс попал. Ну, я не знаю, на что. У меня 70 урон на 20 уровне. Ну, он жирный, сука. Блядь. Бля, почти убил. меня тоже пострелил. Классикс. Задумка хорошая. Ага. Ладно, ты раз затянулся уже. Это же прям, это супер лейт. Ну то, что мы давали отпор. Вот, а если не давали отпор, мы Так, совсем опять 15. это пошло. Очень плохо. А, правда, он будет что делать, да? Не, нормально все у него. Да давайте 4 порта ебанем, чё. Пускай лол проводит посетить 5 игр. Я думаю, да. Ну ебло это. Ожидается повторное Игра выигранная, блядь. размещение груза. Я не Блин, знаю, тут нет категории нужной. Намеренная гибель есть и отошел без действия. Non-participation. Что это? Не участие. Нет отошел, такого. отошел без Бездействие. действий. Ну, вообще, по Ну факту. бездействие, в смысле, он не действует в игре. потому По игре брифинг. Не в плане, что типа только АФК стоит, а в плане, что не участвует с нами. Командная игра обязывает меня играть командно, блин. Нормально двигаю? Я тук-тук. Мои странствия Ну, вступил какое-то ебло. Я не удивлен даже,
Что за ебло? Ебал рот Диабло, кстати. О, Нормальный урон. и он, конечно же, выживет. Типа, а почему нет? Ну все, этот, блядь, сразу на саппорта ебану начал. Все, -1 их. Где этого Шагнарса был? А, вот Люсио есть. Пизди Люсио. Норм. Ну да. Ебать. Ну что там, хилки вот. Нормально. Охуеть. Трауг тем временем, кстати, где находился? А сейчас охуеет. Бля. пойду. Шикарно. Ну сразу сдох. Бля. Ничего по твоими хилками вообще какой-то жесть. Ну да, фул хп сдох хилк. Почти столько средний дамажил. Типа толку никакого. Это знаешь, это как байтить просто мобов в Diablo 3 и ну, хилить. Да там, знаешь, какие у меня ситуации были? Я, в общем, качал на таланте, ну, на 20 уровне, когда они самовоспроизводятся, эти хилки. Вот, я просто 5 штук на одно место клал и стояло, все. Меня убить не могли. Блин, динамичная комедия. Блин, Самура? Мужик. Ой, я получаю 300 уровень. Он конец легендарки. Открываю супер контейнер. Попробуй. Я посмотрю, что в нем. Нет там легендарки. Я получил Астра Королеву Лемин. А если сейчас его перекуплю, то там будет другая эпичка. Там не будет ничего. Все, беру, да. Да не будет ничего. Ты платишь деньги за ничто. А че? Гривом и Зауджином. Так, и ща, голда. перезайду. Там это... Я настроечки поменял, чтобы не фризило. Ну давай, давай. А, вот там кто-то задал пара механик, там какие-то придурочные, типа смерти разложения, цепи, льдышка, по-моему. Да не так насрал. Окей, ссылка сюда растет, когда он мешает противникам. А. Всегда есть надежда. Мне поинтереснее. Ты хочешь быть за эту штуку играть? Ты расшенец? Что Ну, такое? Да я просто... Типа, за нее играть это кропотливая работа, это пот какой-то. Ну, Расшенец. Так. значит, не Хогер. инвокер, правильно? Не Хогер, который будет расталкивать мою заморозку, наверное, не очень благоприятно вместе. Бля, посуетиться, что ли, не пойму. Или, бля... А, он тоже столкает все мои цели. А, бля, Лех, ты же там что-то стягивать можешь, по-моему, да, хлопком? Не Ну, помню. ну, Инвайт, есть. пожалуйста. Ага. О, да, да, да. Ну, у меня там, если есть стяжка, то она очень близко и очень быстро все рассасывается. Такое. Да, я инвайт нажимаю, ебать. А у меня нету. Представляем. Как обычно. А, ну у меня даже нет кнопки отменить, если что. Не-не-не, подожди, не реквест, не реквест. Ну, Блин. ну попробуй ты. А чё, я не могу Бля, даже... вы, сука, Юр, О. выйди, бля, ты выйди. Ага, ага. Ага. Создать. Вот так. Все, этот suggest. Всегда есть надежда. А чё? Че, опять? Да, опять походу. Хочешь вступить в группу? Так, короче, Лех, создавай с Максом. Окей, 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 окей. Я пускай Максим всех созывает, ебать. Какая хуйня. Так, да, нужно качаться. Вот я нашел билд правильный. У него их конкретно 2. О, говно дьявола. Всегда есть У меня надежда. как бы вариантов не особо много на кого пойти. Блин, мы получим пиздюлей опять. Что происходит у меня? Накручиваешь.
Кто это? Это Такахиро. Кухира. Хиро, да. О, Не ждал, да? это хорошо, что она за нас и не против. Это Хотя за за нас карта? она Ой, бесполезна. что за карта? Альтерак. Смотри, Рак? Загара, Валира и Артанис против нас. Нормально. Ебал рот Таниса, мы проебали. А Валира через кьюшку, не? Да, Да не, хуйня. Азагара. Как мне вчера инвиз сбивали, вот так же избивать и все. Это бесполезно. Но мы, в принципе... Ну вообще мы достаточно живучи в плане именно по ХП. По хилу Люхи будем выживать. Хотя, Я ну, буду Андрей, умирать. Ты будешь умирать, да, реально. А я буду кидаться, я буду злой. Не, я Попробуй. буду через билд именно это. Не бессмертие, а это топоры. Я еблан. Да не, почему? Это нормально. Я люблю тему. Просто знаешь, как возьмешь ульту бессмертия, в тебя просто прыгает эта дура, там сало Стан. кидает Валера или стан, и всё. Так, я надеваю член Андуина. Вот, у меня теперь плюс 2 атаки. Деваю член. Архангел надежды. А когда будет А на матч Team что Warcraft? Я надеется заебался. той, чей мир погиб? Что? Матч Team Warcraft когда будет? Я думаю, есть, наверное, какая-то фанатская Какой-то ебаный версия. Warhammer есть, а где, Там, блядь, потому это? что, помните эти мультики, которые по Ходсу были, да, смешные? Вот я еще кидал часто Лехе, может, это наш конфу. Карбот, вот. что ли? М? Карбот, что ли? Да, по-моему, да. Да. Вот тут с ними вот явно можно было бы делать матчки Warcraft. Ебу или. Железный кодой. Ебал рот Артаниса сейчас. Перезапрашивай. Ну так. Чуть-чуть. Поебаю по выходным. Мани Пичука. Подожди. О, смотри, как идеально. Я в каме похуй, что вы там думаете. Я просто не... Я забыл, что это не так работает. Руслан Как это нормально себя работает? чувствует. Не охуенно. Так, Загара уже пошла. Я ухожу. Я это, погнал в тюрьму сейчас. Только 500 дало. Спасибо, мне уже лучше. На топ никого. Понял, топ хуй не делать. На Зибу мой будет враг любимый. На замедло у нее. На Зибу хуйло ебаная. Второй уровень. Опа. О, Валера. Говно, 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 говно. Блять. Наверное... Я просто Загара ставишь тяжело. Ну, это правда. То есть на Зибе еще лучше. Ага, вот реально на Зиб и Загара отличные пушлайны. Сущий. Ну попуш проебем по полному еще. У нас некому пушить. Вот опять баланс, ебать. Да, Два мы инженера, ебать. Специалиста. Хуйло, блядь. Хуй, блядь. Смотри, вот сюда Да, я пришла. вижу хуйло это, блядь. Ебло это. Ты больше не А, Сайенс начинает. Че, ебанутый, что ли? Блядь, нахуй Сайенс конду начинает, блядь, чмо. Тварь, ненавижу ее. Еще 20 поводов ее ненавидеть. Ну, там уже вот башни нету, ворот нету у меня. Духи говорят, О, барабоиды. Хотя я по ней пиздели А почему у меня навешу. двое человек на топе? У меня? Что за хуйня, я не понимаю? Ну, зачем? Для чего? Чтобы мы по Мало, XP что ли? проигрывали. Хуеть. Два лучше одного. Блять, зажали. мудрый выбор. Шел нахуй. Нормальный герой? Хуйсосина, блядь. Все, ДФМ. Бля, реально. Да иди нахуй, Артанец. идите за нашей тюрьмой, пока будете штурмовать. Нет, что делать? Это еблан конченый, а? Близится твое искупление. Спасибо. Вы сможете драться, или вы там прям дерете? Да, я смотрю. Мы долбоебы еще. Реально. Но мы из трех одна, блядь. А, вот. Я их не ударю. О, Сейчас косточка к Загара подойдет. Дай хоть хуйло. Ой, ничего не знаю.
Хелл будет? На. Хуйло, блядь. Здорово, еблан. Здорово, еблан. Ты была ебана. КГ маны не хватило. Нас не просквестно. Не залоскитил. Хотя бы ненадолго. Все, идем к тебе. Помогите, помогите, помогите. Да-да, идем обязательно. Ну, вообще, да, надо. Объективно. Не, ну а чё ебать? Ну, конечно, секунды не хватит, чтобы захватить, ну, почему нет? Не, а чё? Видится твое искупление. Цель придает мне силу. Честно таки, не особо по живучести, я смотрю. Валирка сейчас прям. А по добиванию энергии как у тебя, кстати, Лёх? На ком ты больше? Ну, я еще по ситуации смотрю. Типа, кто бьет, Ну да. тут. Или был завладился, ебаный. Так, чё тут? Заехал. Блять, хуйло. Не могу. Цель придает мне силу. Побить спонтанно говно не получится. Нихуя не бугашеньки, ребята. Ой, бля, у меня загора. Хуй сосня, блядь. Иди ты. Наконец-то это хуйло сдохло, блядь. Да сколько? Бесконечно. КД. 0. Ну, типа, серьезно, там 0 КД. Там у нас только быстро, что уже накапливается там по 2 заряда. Наш лагерь. Не дайте им открыть клетку. Еще 2. Ладно, понял. Нормальная дура. Уверенная в себе. ГГшеньки. Не загора, то не шутка. Загара, пиздец, маршрутка. И не остановить, не защитить. Ну чё, 5 секунд ебать. И чё, типа не дефен, да? Вот что ты нахуй, блядь, Кухира. Ебал твой рот. Ебать, они мешаются. Куда она его не туда, не в ту сторону, сука. Надо было в стену, ебать. Хороший дамаг, герой. За небеса. Сука, для хавчик не успел схавать, как обычно везет. Найс на, приносит. на левел очередной раз, да. А тут что опять? Поеботенько. Они по косарю по героям ведут, блядь. И по миньонам, а ты еще на косарь. Не, почему нет? Всегда есть надежда. Да иди нахуй, ебать. Десятый. Пизда. Ну, баран на виду сдохнет сейчас. Ага. Ага, минус ульта. У Андуина ульта была? Да, Хуёво. нормально, пора Ты минус. нахуй, блядь. Ага. Пошел, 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 нормально. О, Блять, вот пидорасы, иди ты нахуй. все, накопим опыта, кину топор. О, чмо, кстати. Если чё. Да, иди нахуй. Убежал. Блять, у нее точно мать сегодня сдохнет. Второй день, чтобы Ребята, умереть. Отпустит, отпустит сейчас. Да, о, найс. Ой, блядь. Ну что сказать? Как и было предписано. О, хуй лопит-то ебаная. Вот я не Она набивает, сука, инвиз, набег. блядь. Вот надо бегать спокойно, нахуй. Давай. Хуй лучше бы. Учинить этих О, кампинг. наемников будет разумным ходом. Все заебали.
Там вон и кухи, и все, короче. Опа, не попадаем атаками. А чё нет? — 40 секунд кулдауна, похуй на ульту. Валера. Что за сало? Нормально. Валера. Здравствуйте. Больше не сотворишь зла. Нормально, Загора. 5-я часть башни. Чего нет? Почему нет? Я иду дорогой. Ну что, прекратилось? Охуеть. Здорово. Оп, назад. Кухи. Опа, наебал. Долбоебы. Ну, кухира, конечно, тоже, бля. Пиздец. Чё ты сонет? Че это сонетом? Убили. О. Мне кажется, она сейчас убьет меня. Не, я не дам. Я на вид. Ага. Не, на вид текстур стоит, но она типа не понимает, она тупая. Тебя А. сразит пламя Альмаиш. Спасибо. Охуенно просто. Все закрыли меня там. Причем крипы какие-то. Не дать ульту. Иди нахуй, ёпта. Бля, как нагнать левеловое преимущество, сука? Фармить кемпы, убивать обратно. Тут уже трудно. Это как надо сейчас райд на уровне 4, вам там внизу босс убить. Мне... Я не знаю, я кемп не зафармлю, я же с Луджина слабый очень в этом плане. Иди нахуй, блядь. Во всем сущем. Еще пушит, блядь, взамен. Еще где кемпы есть? О. А пол хп трачу просто, чтобы их Близится твое побить искупление. чуть-чуть. Я домой. Че, может на босса психанем? Ну, вообще надо бы, конечно. Ну, Чё же они, тут, если они они серьезно, они фулл ульты Ну, они сейчас. тупые. Подожди, 40 секунд, нам же надо кидаться за эти штуки. А они босса взяли. Найс. М. А можно взять вот это? Вот этих чё, человечков? Дает мне силы. Он А, набил. подожди, без загара и соло его убивать. чё. Ну, вообще нет. У нас же нет инженеров. Вот и, блядь, Ассасамба. Просто потому что, блядь. чё нет? Мани Пичука, я не танк, блядь. Я тоже. Ага, до свидания. Ебало. Ну, здорово. Здоров. Мы слепые. Ничего не видим. 31. Так, Кахир там не задефает еще. Там будет плохо очень себе побот. А мы без нее здесь тоже особо ничего не сделаем. Нормально, процентное Да иди ты соотношение. нахуй, блядь. Цель придает Шаболочка. силы. Так, заблочим выход. О, бегай. Она здесь уже. Ебланин. Ебланин это, блядь. Мы маловато наносится ульта, короче. Пиздец как. Да иди ты нахуй, блядь. Нормально. Да, Почему бы и нет? различий 2 уровня. Это очень много. Не, честно говоря, разложение, конечно, смешной, но ну, крайне мало урона наносит. Да, 2 уровня, потому что. Да не, просто его пила очень сложно реализуемая. Ты знаешь, как там вообще в 0 хп уйти, чтобы найти какой-то достаточный урон. Ну да, да. Поэтому безумие это бессмертие, оно понятно. Куда он пошел? Нормально? Ну все, в следующей игре берем 2 пушера, блядь. Я иду дорогой Это света. же играбельно. Ой, там 300 сейчас ультов будет, блядь, для его сейва. Просто. Пол нахуй. Я не Ну, это мои братаны. И уже full хп возвращается. Вообще нет. Еблоид, блядь, фак нахуй. Спасибо. Понял. Сандеринг. Нормально. О, она О. здесь. Она салит заходит. Хоть ходит работа. Я бы уже выебали трижды. Трижды.
И блойд пак. Пацаны, если... Па. Нормально. Подожди, это нормально? То есть вот эта хуйня нормально сейчас была? Туман. Не-не-не. А просто в спину хуярит мне. Почё? Я рога. И просто дали это сделать, я охуел. Мой дух. Темнота. Льон строит нам козню. Ломает трон. А, это было что? Мужик был троном? За секунду вытерся он что-то. Ну, на по боту, потому что били уже. Так, стали много хп. Лучший игрок матча. Ладно. Ладно. Короче, пик мечты чисто вот. Эпический матч.